Потерялся? В костер покричи. Русичи считали, что дым усиливает звук и уносит его очень далеко. Поэтому, когда кто-то терялся, они разводили костер, бросали туда мокрых веток, чтобы дым посильнее был, и кричали в него, звали потерявшегося. По дыму очень часто гадали и тщательно за ним наблюдали. Густой дым к достатку, тоненькая струйка к бедности. Дым вверх без перерывов говорил о том, что жизнь долгая будет. А если же гадали на свадьбу, это значило, что свадьбе быть скоро. Если дым облачками идет, прерывается, это к болезни. Ну а если вниз валит, к смерти. Если вдруг из печки дым начал валить внутрь дома, это к раздорам. Существует даже версия, что раньше в доме обитал не домовой, а дымовой. Жил он за печкой, к дымку поближе. Я потомственный домовой. То-то я гляжу больно дикий.